Добрый день, уважаемые зрители, с вами канал Дневники Бродяги. Это мой сын Иван Николаевич. Второй раз пишем дубль, второй раз назвал его чужим именем. Потому как сегодня он не Иван Николаевич, сегодня он игрок по имени Блогер. Я человек по имени Леша. За нашей спиной Чернобыльская зона отчуждения, и мы пришли играть в Stalker Strike. Итак, для тех, кто не понимает, что такое Stalker Strike, разъясню в двух словах. Stalker Strike – это ролевая игра по мотивам очень известной игровой и книжной серии под одноименным названием Stalker с элементами страйкбола. Событие вселенной происходит в Чернобыльской зоне отчуждения, где однажды произошло загадочное и необъяснимое событие, в результате которого вся 30-километровая зона вокруг Чернобыльской АЭС была поражена аномальным излучением, породившей аномалии, артефакты и мутантов. На поиски чуть ли не волшебных артефактов в зону хлынули промысловики, так называемые сталкеры. Stalker Strike – это прежде всего ролевая игра, где каждый игрок отыгрывает свою роль, свою квенту. Наша с сыном история сложна и длинна. Если вкратце, то некий сынок богатого мафиози, уставший от сытной жизни, направляется в зону, чтобы снять крутой материал для своего YouTube-канала. Папенька отпрыска, прознав о деяниях сына, направляет в зону для перехвата чада своего телохранителя по кличке Леший, попутно дав ему задание навестить нескольких человек, скрывшихся от синдиката в зоне отчуждения. Проникнув на территорию зоны, Леший пытается доходчиво, через пинки, тыканье носом в грязь, объяснить блогеру, что такое жизнь и какой сволочью она может оказаться. Покажите ваши руки. Нихуя у вас нету, отлично. Так, я вижу пистолет, который ты не сдал в класс. Да, не успели. Сдай бармен, Да, прямо сейчас. А сейчас те товарищи, которые имеют пушки, где пушки? Товарищ с пушкой, ты товарищ с пушкой. У тебя есть пушка? Покажи мне пушку. Нет. Почему у тебя нет Давай, пушки? покажи мне пушку. Покажи мне пушку. Она вон там лежит. Покажи мне страсть. Она вот там лежит. Она здесь, да? Да. Вот, товарищи с пушками, у них есть определенные полномочия. Товарищи без пушек, вы, соответственно, без полномочий, без подобных, да? Вот. Сейчас будете по сеттингу проходить в бар, закупать на полученные денежные средства пушки, обеды, дубли. Еще раз говорю, не рубли, дубли используются в игре на все, на патроны, на пушки, на еду. Деньги, которые должны были сданы, они сданы. Все остальные расчеты реальными денежными средствами будут после игры. Внезапный выброс аномальной энергии произошел прямо на брифинге. Со всеми вытекающими последствиями. Кровососы напали. Началось. Чего? Ученые в сопровождении военных двинулись в свой бункер, чтобы успеть снять замеры. Ну а мы двинулись в зону. Каждый по своим делам. Привет, дорогие друзья, с вами Блогер. Что ж, добрался все-таки я до зоны. И тут начинается мой путь. Да. Не знаю, конечно, что здесь делать, так как приключений особых я здесь не вижу. Скучно и однотипно. О, противогаз. О, Леший. Зону снимать. Зона снимает. Я тебе что не сказал, что в зону собрался. Ну, он бы не отпустил. Естественно, не отпустил. Разворачиваемся, идем домой, ты понял? Какой домой? Не понял. Батя сказал тебе домой отвезти. Не пойду я домой. Ну ладно. В зону собрался. А ты про зону хоть что-нибудь знаешь? То, что здесь есть артефакты, знаю. Артефакты? Люди под названием сталкеры. А знаешь, что они с тобой могут здесь сделать? Да что они могут сделать? Я бате позвоню. Телефончик-то посмотри свой. Сядь-то ловит. Батя он позвонит. Звонитель херов. Нет. Как знал, что специально поправили. Вот это все зона. Она тебя сожрет и выплюнет, а то и высрет, понял? Пошел в бар. Ой, что ты меня пугаешь тут? Не командуй, сам пойду. Чё? Это бар. А ты что ожидал? В смысле, не понял. А где барная стойка? А ты пятизвездочный отель здесь хотел себе увидеть? Да, нормально. Офигеть.
Видишь, типы мутные. Любой из них тебе может в спину выстрелить. Даже имени твоего не спросит. Ну, а зачем потом твоему бате рассказывать? А нам не бронежит? Вот по окраине. Химик. Да. Подтвердив, я тебе тоже, если что, как бы услугу окажу какую-нибудь небольшую, что вот человек занял у меня денег на пистолет, все отдаст. Ну, чтобы ты как свидетель выступал, если что. Я с этого чего-то иметь буду? Вот. Ну, какую-то мелкую услугу, типа, я тебе могу оказать. Вот. В зоне, типа, дороги все короткие, еще увидимся точно. 5 минут. Ну, давай. Вот. Я как свидетель? Да, просто как свидетель того, что человек... Понимаешь, свидетели долго не живут. Тем более в зоне. Вот и первое задание для немного шокированного блогера. Стволы, оказалось, в зоне налево и направо не раздают, а добывают потом и кровью, причем вторым чаще всего. Пока Мелкий пытался решить свой вопрос с оружием, Леший, осмотревшись, замечает сталкера, стоявшего в отдалении от остальных. Чё, как дела? Да нормально. Из зоны? Ага. За артами мотался или по делу? Да я вообще ремонтирую штуку всякую. Ну, механик. Да. А надо, что нет, может? Много. Смотря что принесете. Ну, в каком плане? На крайний случай. Запчасти. Части. Оружие, Все электроника. подряд абсолютно. Части оружия, Мгм. пластины металлические, все вообще. Все, что найдете. А места примерно есть какие-то, где можно надыбать? Нужно искать везде, Нужно потому что здесь как бы все заброшка. Но... Паренька навесили, надо ему по зоне потаскать, чтобы я понял, что это такое. Ну, пускай потаскает. А что самое тяжелое? Металлические пластины. Ты пока там постой. Сколько в итоге блогер не облизывался, а упрямый бармен никак не хотел давать ему ствол. А ведь вот они висят, красивенькие такие, брутальненькие. Ты сам-то давно? Недавно только приехал. Что, видел что-нибудь? Никого. Из машины. Вышел снимать начал, Леший подскочил и повел в бар. Сам так тихоря от бати сбежал. А Леший тебе кто? Как знакомый? Друг? Ну, скажем так, охранник всего-навсего. О, дружище, иди-ка сюда, вроде ты делаешь. Ты стой, ты там. Ты там. По крышке, говоришь, надо, да? Ну ладно, металлический фастин. Ладно, посмотрим, как сейчас. Где искать? Везде. Тебя искать, где если что. А, здесь. А как зовут? Вампир. Все, Леший. Чтобы будем знакомы. Думал, все просто, придешь, и тебя вот так вот дадут, да? Понял? Ствол нужно еще добыть. Подожди. Ухмыльнувшись от того, как блогер стоит и оторопело осматривается по сторонам, мол, почему это ему, такому важному, и не продают оружие, Леший берет дело в свои руки. Неподалеку трется странного вида тип. У таких, как правило, есть или само искомое, или информация о людях, с которыми можно договориться о покупке необходимой вещи. Что ты мешаешь? Ствол нужно. Допустим, кря. И что вещи, что поделал? Ну, сколько? Какой ствол? Можно подумать. Да, если будет что-то отдельно мне ребенка пригодится. Где? Искать? Можно в баре Вещать? через... Меня Лешин зовут. Леший. Замечательно. Тебя как зовут? Варягом прозвали? Здорово. Если что-то надо будет, какая-то помощь, там чего будет. В каком? Варяг оказался прожженным сталкером и сразу выдавать информацию первому встречному не собирался. Ездим, Вместо да, этого можно. сам принялся Прикрыть, прощупывать что-то надо почву. будет. А ты у нас вообще кто? Я имею в виду. Так, вольный. Нужно одного урода найти здесь в зоне, ну а пока Как вещают? имя не знаю. Батю его завалил, нам надо искать. Деньги последние ушли на столы. Ну, есть немножко у него в заначечке еще, поэтому если что, если что-то будет, Ну ладненько, мы бы будем прикупили у еще тебя. искать. Да. Ну, если какие-то там трудности чего-то где-то, готовы взяться за задание. Сюда сейчас будешь выходить, сильно не светись. Мгм. Там пацаны сидят, ну, Мутно. будь аккуратнее. Все понял. Если что-то надо будет, тоже помогу. Попробуем пошукать, если что-то будет. Да. Если что, через
Бармена, ага. Да, либо через бармена. Как думаешь, человек военный может смотаться? Жаль, сука, у тебя смотрю, радийка есть, а у меня нету. Да-да. Да, у меня Ну тоже да видишь, ладно. радийки нет пока. Поживем, не сдохнем. Давай. Давай, если что, увидимся. Баряга. Мелкий? Я не мелкий. Сейчас первым рейсом из зоны уйдешь. Да иду я, иду. Ну и где эти аномалии, где эти артефакты? Я их пришел посмотреть, на них посмотреть. А тут поле какое-то. Итак, после неудачи в баре невольный напарник отправляется по наводке варяга к военным, что стоят неподалеку на севере, охраняя ученых. У них, разумеется, оружие точно есть, но вот захотят ли местные служивые им поделиться, это был еще тот вопрос. Звони, сынок. Оружие это жизнь. Его тебе просто так никто не продаст. Никто не отдаст. Его нужно добыть. Сейчас прошвырнемся до ученых, возможно. Кого? До ученых. Ученые есть. Конечно, там Чё сзади они тут типы делают? посматривали мутные. Поста не заметил? Поста? Да не этого поста придурок, а вон того, который в кустах стоит. В кустах. Не было там никого. Так прилег. Два типа идут. Нашел я, в общем, какие-то проходы. Ничего интересного. В баре ствол так и не дали, вот гады. Еще громче. А чё? Что, пойдем по первоначальному плану, доберемся до ученых. Ну давай. Какие наручники? Не борзей, так надо. Тебе не свобода. Все чисто, можно отводить. Пошли. Ну? А вот сложный вопрос, сейчас выясним. На рыбалку? Да какую рыбалку? На артефакты, да, аномалии хотели посмотреть. Заткнись, придурок. Не указывай мне тут. Отцу позвоню, прилетит на вертолете. Заберем. Надо их там наделать. А за него извиняюсь. Немного борзовато, потому что глуповато еще. Не глупо я. Давно вы тут? Нет, недавно. Кого нет? Двое. Оружие по изъяту. Мелочь вот такая вот. Армейская. Сталкер. А вы, уважаемый, нет, все нормально. Мы сейчас с тобой пообщаемся. Все очень интересно. Пиво по паспорту. Ну вот вам. Блогер. Час назад. А как ты сюда попал? Леший привел. Это вон тот, которого увели. Поснимать зону. Ну и артефакт. Сейчас будут тебе артефакты. Ничего, артефактов машины. Ничего, ни аномалий, ни артефактов. Дед! А, дед?
Пойдем, сходим. Что, в расход? Пришел пос... Следственное заключенное. Довольные мы вольные. Это хорошо не одеты. Самый дешевый броник. 30 тысяч всего. Что ты делаешь? Снимаю. Что это? Охранник мой. Не знаю, я вообще один приехал сюда. А как ты его нашел? Он меня нашел. Так, стоим где? У парковки. У КПП. Вы не пропустили на КПП. С моими связями пропустили. Я правду говорю. Значит, пришел в зону поснимать ее. Правая сопка живой. И добыть артефактов. Да. Да? Че у тебя такое, друга? Какие дела? Ты чё? Перед тобой сопка. Я не знаю, ничего не слышал. Ну, может такое. Захожу из-за УАЗика, и он тут появляется. Вы его обшарили? Документы? Паспорт? Руки? Мошенник, речь? Снова пытается освободиться. Ученые! Чё она? Тут снова дыргается что-то. Снорк? Это что, мутант? Да. Тебе это не надо знать. Освободил руки. Сколько лет ты ему? 2005 года. 15 лет. Группировка наемников. Ты где паспорт этот получил? Ты вообще его выдал? Мне его на КПП дали. Кто? Чувак какой-то в черном балахоне. На колени садись. На колени. Рюкзак проверяли? Там он чистый. Пустой почти. Но это лешего. Господин Чапай, Ух ты, патроны. патроны, все правильно. Патронов есть, оружия нет? Это как так? Это лешего. У него же винтовка, его патроны бронебойные. Сталкеров нужно освободить. Почему? В общем, Все-таки дозвонился батя. ну смотри, вы позвоните. Там, видимо, не дергайтесь, не дергайтесь. Там, а ваш достаточно не приспособлены к звонить. И господин Д тоже за это я думаю, эти сталкеры вполне выиграют. Вставай. В общем, интересный размен, да, получился? Риск для жизни. Ну, плюс еще Капитан, мы в замечательные зоне. Это у нас отношения с группировкой. капитан. Здесь Что, всё так малой, просто. как тебе зона? Не очень. Что же не очень? Здесь так не живут. К сожалению, это вынужденная мера. Я не думаю, что вам уже хотите сами идти. Оружие вернуть? Конечно. Верну полу. Боеприпасы. Думал, по каптерам писать не будешь. Пока капитан пытал блогера и уже готов был поставить его к стенке за незаконное проникновение в ЧЗО, Лешему удалось договориться с одним из местных ученых. Оказывается, не так давно где-то в зоне пропала группа научников вместе с охранением. Теперь, в обмен на свободный проход на базу ученых, Леший должен искать место, где пропали яйцеголовые. Трудность состоит в том, что даже примерного места профессор не знал. Но помимо нового задания, нашим героям удалось договориться с одним из военных о продаже оружия. Правда, пока без патронов. Их тоже нужно добыть, ведь по зоне без оружия ходить опасно. Что, смотри, пушки? 12, 10. Такая попроще 4. Расчехляй кошелек. Я все забрал. Есть. 3. Тогда магазин. И один магазин. Сотка. Сотка есть. Тогда им магазин дам.
Но потом дойдешь до машины, найдешь там прозрачный кейс квадратный, выберешь себе 4 магазина, 3 машине? 3 магазина, да, зарядишься. Главное это, бункера не бери. Так, нам тут еще задание небольшое раз подкинули. Информация нужна, ученые подкинули задание. К сожалению, военный ничего о пропавших наушников не знал, но подсказал, кто бы мог обладать такой информацией. Для этого нам снова нужно вернуться в бар. Ну что ж, солнышко светит, дозиметр стрекочет, птички на ветвях завывают, ну, в общем, все прекрасно. А мы, как бы того не хотелось, но чешем обратно. Сел, придурок. Оставайся здесь, держи записку. На выходе с базы нас поджидали. Благо военные, нормальные ребята, после небольшого общения стали относиться к странной паре снисходительнее. Вот, даже предупредили, что впереди какие-то мутные люди. Правый ствол сопки. Там человек, который... Как он выглядел? Можете принять. Спасибо за информацию. Сюда иди. Военные поделились информацией, что где-то здесь темный мутный тип. Возможно, по нашей душе. Нужно было взять у военных рацию и сигнал. Ладно. Их радиостанцию взять надо было. Что? Тебе это знать не положено. Нам нужно отыскать. Нам нужно отыскать. Военные стреляют. Ну точно не по нам. И лучше бы этого не знать. Я-то думал, тут все спокойнее, тут А тут зона. еще связь. Как вообще по зоне? Чисто. Чисто. Так, нам нужны бандиты. С бандитами будешь разговаривать сам, я буду прикрывать. Твоя задача найти Андрея, некого Андрея, и тихонько, только ему, одному ему, передать информацию, точнее вот эту записку. Передать записку, чтобы он, и текст, чтобы он нашел какого-нибудь флажка, который сюда к военным придет к 11. Понял? Время 10:40. 10:40. Нужно поторопиться, нужно успеть. Еще квест у тебя есть, да? На боеприпасы. Но так как у нас время поджимает, нужно добраться до бандитов. Ладно, боеприпасы подождут. Я постараюсь тебя прикрыть. По пути в бар напарникам встречается знакомый сталкер, Варяг. В баре Леший спрашивал насчет оружия. Бродяга еще не внушает доверия, потому наемник решается обойти приближающихся сталкеров, пока блогер заговаривает им зубы. На то ведь он и Леший. А вот и Варяг. Варяг. Вот, впереди. Ну вон он, ты что-то не видишь? Слепошарый. Ну кого ты собирался в зоне-то охотиться? Поснимать. Сейчас бы пришел к военным и все. Стенки, расстрел. Правый ствол сопки. Там человек, который... Вон чувак с бара. Да, это и есть Варяг. Это Варяг. Будь наготове к тому. Мутные типы рядом. Их было трое. Сейчас вот так. Смотри за ними, где они. Ну на дороге-то не отсвечивай.
Следи за ними аккуратно. Они еще там? А чё это он так тебя швырнул-то, а? Нам бы пообщаться с ним. Где он есть? Угрозы вроде нет. Сходу новый приятель варяга не атаковал, и потому Леший, припомнив разговор в баре про оружие, решается подойти поближе. Негоже двум серьезным дядям кричать друг другу важные и секретные вещи через канал. Подарок тебе есть, помнишь разговор? Здравствуй, варяг. Приветствую. Угу. Где война такая? Не знаешь, что? Ну, подойди. Как раз надо. Смотри, он там типа гуляет. Да, и Свободно стал. Нет, Ну пойдем, малой, пообщаемся. пойдем. Пообщаемся тоже. Мне к тебе разговор есть. Это, пахану твоему подойти надо. пахана уже. Ну кто главный? Ну давай, я за него. Нет, Мало осталось. ну, надо к вам на базу. Ну, баре. Одну. Уходя от военных, Леший получил записку, которую необходимо передать некоему Андрею. Погоняло Леша его узнать не смог, да и сам военный на эту тему не распространялся. Малой, ты ничего не забыл? Например, мой рюкзак. Давай, давай, метнись. Метнись. Мелкий. Приятель варяга Мутин, как и он сам, и Леший неохотно доверить человеку, на чьем плече пришит черный череп группировки грех. Решать приходится сходу. Довериться ли назвавшемуся Андреем, или попытаться отыскать настоящего. Что в записке? Для чего военные могли потребоваться бандиты? И вообще, бандиты ли они? Столько вопросов и никаких ответов. С людьми поговорить все-таки. Под одним небом ходим, мало ли. Тогда-то придется обратиться к тебе или тебе ко мне. Лучше быть лучшими друзьями, хорошими друзьями, или знакомыми, чем вот так шахериться каждый раз кого-то встречая. Костерок надо, да, и пообщаться. Рюмочку. Костерок. А ты за просто так пиздец. Время поджимает. Чё так? Нужно Торопишься куда? задание одно выполнить срочное. Но я тебя, если что, могу найти в баре, я так понимаю. Ну я там периодически появляюсь. Смотрю, группировку вступил. Да. Вместе ходите. Общий интерес. Очень интересно. Ну, вроде люди грамотные, не беспредельничают. Ну знаешь, по беспределу я тебя Кого-то могу сейчас стреляют. отпустить, а смысл? Все верно. Чем? Ты сам сказал, надо как-то общие языки находить. Ножичек не теряй. Да. Так, что, доведете до вас? До вашего местечка? Да мы в баре сидим. В баре сидите? Ну, что, далеко. Есть некто Андрей у вас. Есть. Вот мне бы с ним встретиться. Пойдем. Отведу какие. Квестик свой пока можешь выполнить. Дай-ка бумажечку. В следующий раз будет не за бесплатно шаришь. Добравшись Да, до и бандитов, шарик наши герои передают им записку. В ходе разговора, назвавшийся Андреем, вроде бы оказывается, нормальным бродягой, и потому Леший решает предупредить его о том, что изначально требовался лошок. Военные могли вести свою игру, и наемник им не особо-то доверяет. Все же с бандитами пересекаться, наверное, в зоне придется чаще, и потому неплохо бы быть у них не на самом худшем Твои счету. проблемы. Время поджимает. Если мы сейчас не получим... Так, а это что за пакет? Ну-ка проверь. Мусор? Что под ним? Ну проверь, что под ним. Пакет-то свежий. Стул? Что за стул? Ага.
Нам эта штука может пригодиться. Бери. Не тащи. А чё я? А кто? У кого, в конце концов, оружие? Второй пакет возьми. Зачем? Не бросать же мусор в зоне. Сейчас мы его перепрячем и узнаем насчет того, нужен ли кому-нибудь стул. Запомни место. Зарядите вы. О, сейчас перерыв. Ты заряжаешь? Опа, надо. Что, закончились деньги? У меня еще есть сотка. У тебя еще 2000. Какие 2000? Такие, мои. А рацию, по-твоему, я на что купил? А патроны попытался найти. Все иностранные, слева лежит. Надо будет проверить. Все необычное надо присматривать. Все необычное смотреть надо. А если там мина? А? Нажимная. Вес поставил. Пнет он. Ты совсем ничему не учишься, малой. Ты в зоне. Тут каждая вещь важна. Там с дороги говорят. Кто говорит? Вояки звонят. Нам говорят. Посоветовали уйти с дороги. Прям нам обратились. Ну, по волне сказали, сталкеры. Да это не нам говорят. Там подходят бандосы, которым мы записку отдали. Они подходят. Куда пошел-то? Ну, бар здесь. Так, кевлар держи. Кевлар держи. Кевлар продаем. Молчание пока. Сам спрошу. Как и обещал, стульчик доставлен. Кевлар интересует? Конечно. О чем возьмешь? За мешок. Можно взять информацию, не обязательно деньгами, какой-нибудь интересный. Например, почему ваш бармен такой вечно хмурый и не идет на контакт с людьми? Нету никого? Можем поставить, народ поставочку сделать. Интересно, какую придумать эту заманушечку. Выпить нет чего? Выпить нет чего-нибудь? Водички. Мелкому пока еще рановато, более крепкая. Руку на батю не поднимай. Ну, ему чай могу предложить. Чай? Или для Сойдет? него это тоже как-то. Чай ему сам это. Чем занимаемся? Стену чищу. Стену чистишь? А зачем ты ее чистишь? Как термиты. Термиты? Так может какое-нибудь средство от термитов проще? Нет? Ну чисти, чисти. Ты может там кого-то зацепил уже? Термит? А ты тяни сильнее. Тяни сильнее и сможешь с ним справиться. Что? Все небо в термитах? Тебе точно никаких вещей не надо для твоих смазок, кремов, сигарет, что-нибудь, добавочка, какой-нибудь зонный, говорят, водяжет хорошо. У меня все хорошо. У тебя все хорошо. Но если нужно будет что-то, обращайся. Хорошо. Сколько чай стоит? 350. Ух ты, за все 350. Здорово. Плати. Ты же у нас банковский мешок. Ну, я думаю, сдачи-то со $100, наверное, у бармена не будет. Ты что ты такими деньжищами раскидываешь? Ну, еще человек неопытный. Больше нету. Точнее, меньше нету. Сотку верни. Ты бы своего мелкого подучил хоть маленько. Как с людьми разговаривать. Да, да, да.
Ну, если что, то мы можем потратить как бы 400 сдачи не надо. Молодой еще, неопытный. Сказал со стойки, убрал все. Ножичек интересный такой. Интересуешься ножами? Да, неси. Неси, неси. Подожди. У вас тут чаек есть? Чаек есть? Чаек есть, да. А флешки есть? Пока бармен ушел куда-то по делам, Леший между делом интересуется у техника насчет ножа и неожиданно получает полезную информацию. Ножами не интересуешься? Не, пока не надо. Насчет того пивара, Что? я подумал, Так, у меня идея. как использовать? Да. Нужны будут, короче, флешки с информацией. Потому что я не все умею, как Мгм. оказывается. Надо Флешку будет- где добыть можно? А флешки у нас есть места, где вот, допустим, если слышал, то военные, когда здесь на полигоне испытывают оружие, Мгм. вот у них там что-то осталось. Сколько флешек? Все точно. Мгм. Все, что И что в итоге можем получить из этого? ну, можно, скажем так, почти все отремонтировать. Отлично, отлично. Оружие, Все отлично. все, что обычно флешки военные. Хорошо, поищем. Черный цвет флешки, хорошо. Где не испытывают оружие. Угу. Благодарю. Ты когда-нибудь пробовал это курить? Хочешь попробовать? Нет. Курить не пробовал. Но те, кто пробовали, те не обрадовались. А он у нас такой. Я уже понял, дед. Человек веселый. Всех лечит таким. Что, возьмешь? Что, тебе еще и сдачи нужно? Запиши меня еще. Хорошо. Может, возьмешь? Денег не надо, чисто в знак дружбы. Тут это какой-то хмурой вечно. Может, хоть немножко настроение себе поднимешь. надо вертать. Что-то, однако, ты перелечиваешься. Хорошая, слушай, бодяга у него, однако. Но есть у меня два задания небольшие. Это я из желтого контейнера. Желтого контейнера. Какое? Задание небольшое. Угу. До ученых сбегать. Угу. Папочку Отдать? Мы как раз туда собираемся. Есть такая. А ну что? Это такая. Да, такая. Знакомо. И газ возьмите для печки. Это у меня кончилось. Газ для печки. О, смотри, В баре становится людно, а Леша людные места не особо-то любит, потому, быстро получив папку с документами, напарники сваливают к ученым, упав на хвост знакомому сталкеру, который по стечению обстоятельств ведет к бункеру ученых группу военных и профессоров, и, как выясняется, должен был принести ту самую папку, что Леша уже получил от бармена. Уловка с глупым, но богатым парнишкой, который ни черта не смыслит в ценообразовании, сорит деньгами, плюс неплохой подгон в виде добротного ножа позволяет напарникам выполнить задание быстрее и хитрее. Однако у Лешего в зоне свой интерес. Деньги его не интересуют, и потому он обещает папку тому самому сталкеру взамен на то, что он доведет их до нужного места. Ведь наемники не сталкеры, по зоне они ходят хуже, чем герои случайные палятся во время перехода. Но это уже совсем другая история.